Привет, Полюська, поздоровайся, Полюсь. Нет. Посмотри сюда. Полюська сегодня вышла. Аню свою дочь вывезла на колясочке покатать. Да? А ну свози колясочку. Да. Ну куда? Вниз свози. Вот, молодец. Поехали на новую почту. Посылочку отправим. Не, на новую почту. Где новая почта? Вот там, да. Да не беги, а то Анька вылетит. Поправь дочь свою, смотри, как она плохо сидит. Чуть -чуть вот так чуть-чуть поправить. У Полинки Анечка, которая разговаривает, ходит на горшочек. Закрой тогда сверху капюшончик, чтобы ветром Аню не задуло. Вот Все, поехали. Аккуратно только, я доча, там дорога. дорога, аккуратно. Это моя Дочечка твоя? Да. Мама, это будет перейти из полиции, Идем на новую почту отправлять посылку, да? Да. На, на улице красота такая. Там, там, да, у нас вот напротив, вот наш дом. Она против нашего дома березовая роща. Там площадка большая стоит, столики там дальше, скамеечки. Летом мы там гуляем. Давай, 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 переход пешеходный. Поворачивай влево. Влево. Все. Тебя что заносит-то? Вези Аньку свою, давай. Давай, коляску вези, а то потеряешь Дочу свою У Польки костюм такой классный Нам очень нравится У кошечков И у, тоже. у, кошечка. у, тоже. И у тоже Давай, вези Это мы на Ишиндеме заказывали Жилет, колосины и кеды У нас такой костюмчик А мы в садик не пошли сегодня, приболела Полюшка. Сопельки у нее. Да, противирусная пьем. Зеленки тоже. Ну вези уже, что ты так нас Подкастиваем, будем лечиться до конца недели, чтобы в понедельник в садик пойти. Эй, не беги, ты куда? Да. Уже, да, вот, с этой стороны березовая роща наша видна. Деревья уже, цветочки на деревьях распускаются. Это наша улица Пухова. Красота, весна уже. Цветочки. Угу, цветочки. Цветочки. И детятка, как сирота в коляске сидит, Полинкина. Полинка метр везет, два метра танцует. Идут на почту все. Пришли на новую почту посылочку отправлять. Вот наше отделение новой почты у нас тут на районе. Восьмое. Посылочку отправили. Сейчас пойдем в союз кофе попьем. Да, доча? Да. Доча а вот моя. А вот. Полюшка положила свою дочу в Это вот, так вали, вот, так. вот так, да, вот так нормально положила ее, разложила колясочку. Поправила свою дочь. Да, ты поправила дочь свою? Да. Все, пошли. Идем в союз. Вот наш союз. Мы тут кофе пьем. Сейчас пойдем. Кофеечку попьем. Полюська сказала, что это сладенькое будет. Привет. Здравствуйте. О! А что это Привет. у вас за чины? Дашка? это видеосъемка запрещена. Я не я я не, не знаю. Не а кто на кофе сегодня? Понятно. Аня, Аня, Аня зовут, сказала. А вы куда идете? Идете куда-то? А, так будете сейчас? Здравствуйте. Снежана, сделайте кофе, пожалуйста. Что, ой? Я вот сейчас я Олегу Николаевичу покажу, как вы реагируете, девушка, Мама, на, ко <с <с <могу> <с на кофе. Снимаем улики, покажем, как вы работаете. Сейчас пойду малой шоколадку куплю. Ты по посмотри, как вы коляску. А что ты не хвастаешься? Полька упала. Я купил. Покажи снежане. Покажи, какая у тебя кукла там спит. Идем в аптеку и случайно мимо дома шли. Вот. и Аисты какие красивые нарисованы. Аптеку за проторголом дождь поднимать. Давай, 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 давай. Вперед смотри. А? Да. Да. Купили проторгольчик. будем зайки сегодня носик капать начинать. Вперед смотри, аккуратно. Все, пойдем домой, а? Дом... Домой. Домой идем. Так да ты с придумала. Нет. Домой пошли, вези свою ляльку уже домой. Давай. Почему? Ну почему? Потому что. Давай, поехали. Нет, не домой. А куда хочешь? Куда, то да. Куда? Ну так да, с коляской же далеко ходить тоже тебе ж трудно. Ты же сама говорила, что ты устала уже. Я не устала? Не устала? посмотри на меня. Да. На меня посмотри, пожалуйста. Да. Шапка заяц. -то. Ой, красота. Листики распускаются. Зелень. Как мне нравится такое вот. Зелень, когда первая зелень. Когда листики распускаются, травка вылазит. Цвет такой зеленый, насыщенный, суперский просто. Оу! Домой не хочешь? Я, я не устала в еду. Я буду сама ходить. Ну так пошли. Мы не прогу... пошли. Домой. Не, не домой. Пойдем еще чуть-чуть прогуляемся. Да. Ты не устали ноги? Устали у меня уже ноги. Это... Ты меня понесешь на ручках? Нет. Почему? Да что я такая маленькая. Ты маленькая? Угу. Ну пошли, маленькая моя. Давай дальше идем. Да, только... Тогда надо -то, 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 где-то посидеть. Посидеть? Пошли на скамеечке посидим. Да. Идем дворами. Полюска зажелала найти скамеечку, посидеть, поговорить. Это да. да. Дворами Чернигова ходим. Да. Что большое, что маленькое, любит Полина в игру играть. Большое и маленькое. Я называю что-то, а она говорит, большое или маленькое. В лего, в Сначала в лего, да, дома будем потом готовить. Да. да. Вместе, вместе все. Будем. Вместе, конечно, зайка, да, и все вместе. Да. Каждый день. С Каждый день? Да. Ну пойдем. Я, сказать, вот, я завтра... Идем вот по дорожке. Нет, да, свободную скамейку идем искать по дорожке. Такая дорожка есть. У нас тут это чужой, садик, мама. чужой садик, да. У нас, У нас свой садик, а это чужой садик. У нас угу. И мы. столик со скамеечками. Коля, да, она вот она там не сейчас не мы не посидим, поразговариваем, да, доча? Не угу. Не, мама. А, став. Вот Садись, давай, став коляску. Ой, смотри, это а уедет сейчас тряпка какая-то висит. Ставь колясочку. Садись, будем разговаривать. Ой, тут грязновато, дочь. Ну, рассказывай, Алексеевна. Рассказывай. Давай. Велосипед большой или маленький? Большой и маленький. большой и маленький есть детский и взрослый. А то поехал. Он поехал. Большой или маленький? Большой, правильно. Кто большой? Ну кто большой? Это сказал. За вами велосипед большой. Сидим под деревом. Классно так кстати. Над нами дерево. Прикольно. Э, что еще. Так что-то еще давай. А дом вот этот справа. Большой или маленький? Большой. Большой. А машина вот эта желтая аварийная служба газа. Большая или маленькая? Вот Это машина оранжевая. Большая. Большая. А ты большая или маленькая? Большая. Ты же говорила, что ты маленькая? Не большая. Большая. А яблоко большое или маленькое? Большое и маленькое. Нет, ну яблоко большое или маленькое? Все большое и маленькое. И большие и маленькие. А ты, а ты. А, а я большая. А крокодил большой или маленький? Большой и маленький. Нет, так надо, чтобы были большой или маленький? Две. Две. Что две? Какая? Большой и маленький. И большой и маленький есть. Да. А мышонок большой или маленький? Большой. Мышка. Мышонок. Большой. Большой? Да, ну как он? Большой же маленький. Я говорю, большой. Большой. Да. А слон большой или маленький? Большой. Большой. А, м -м, сейчас подумаю. А у тебя кошечки на жилетке большие или маленькие? Большие. Большие? А, на кедах. а маленькие на кедах? Да. М -м, понятно. А на штанишках а большие или маленькие? Большие. Большие? Тоже. большие. Это тоже большая на шапке. А кто там на шапке у тебя? Зайчик? Да. Ой, полюсь, смотри, как красиво разрисовано. Вон, смотри, видишь? А ну, пойдем, посмотрим ближе. Дочь, пошли, сфоткаю тебя. Красиво, да, нарисовано? Да, давай вместе. Ой, это что, мама? Красиво? Как? Мы дошли до нашего дома. Исколесили пол района. Полюся уже устала коляску возить. Это наш Мне дом. Устала. Не, устала? Я не устала? Устала? Не устала? Ты сидела до скобейки. Да, пойдем. у тебя сегодня прошу, и пошла силы. Силы? Нет, у меня сил. Пропали Все. уже силы. Но устала ходить уже с тобой. Нет. Ты не устала ходить? Нет, а да ты не устала. Устала, пойдем. Не надо устали. Сейчас не устали. Мама тоже не устали. Да? Да. Три дня прогнозировали нам дождь, ждали, ждали мы его, не было. Пока мы зашли домой, занесли коляску, выходим в Союз, опять уже это уже дождь пошел. Полька взяла зонтик, переоделась, уже одела джинсики, кроссовочки, ветровочку, потому что резко похолодало. Вот. Полюсь, привет! привет. Взяла. Молодец! Угу. А что это ты делаешь? Дождь вот. Дождь он какой, да? Накрывайся зонтиком, чтобы не намокло Сейчас пойдем в союз